Тишина редко воспринимается как нечто значимое. В мире, где каждую секунду нас атакуют слова, сигналы, уведомления и объяснения, тишина кажется пустотой, отсутствием смысла. Но именно здесь начинается парадокс, который на протяжении веков тревожил философов, мистиков и психологов. Возможно, тишина – это не отсутствие языка, а его высшая форма. Возможно, именно в тишине говорит то, что невозможно выразить словами. Возможно, это и есть язык Бога. Когда мы говорим «Бог», мы вовсе не обязаны иметь в виду конкретную религиозную фигуру. В юнгианском смысле Бог – это символ целостности, самости, того глубинного центра психики, который превосходит эго. Это архетип, возникающий в снах, мифах и кризисах, когда привычные структуры рушатся. И именно в такие моменты человек чаще всего сталкивается не со словами, а с тишиной. Вспомните моменты своей жизни, когда происходило нечто по-настоящему важное. Утрата, любовь, внезапное прозрение, страх перед смертью. В эти мгновения слова либо исчезают, либо окажутся невыносимо фальшивыми. Мы замолкаем, и в этом молчании происходит встреча. С чем? С кем? Юнг сказал бы «с бессознательным», теолог сказал бы «с Богом», экзистенциалист – «с подлинным бытием». Но почему именно тишина становится медиатором этой встречи? Современная психология утверждает, сознание построено на языке, а бессознательное – на образах, символах и чувствах. Слова – инструмент эго, логики, социального «я». Тишина же – пространство, где эго временно отступает. И когда оно отступает, появляется возможность услышать нечто иное. Не голос, а присутствие. Не ответ, а истину. Юнг в своих работах неоднократно подчеркивал, что самые важные трансформации личности происходят не через рациональное понимание, а через переживание. Переживание не нуждается в словах, оно либо есть, либо нет. В этом смысле тишина не пустота, а контейнер. Она удерживает то, что невозможно назвать. Мистики разных традиций говорили об этом задолго до появления глубинной психологии. Христианские исихасты практиковали умное безмолвие, суфии говорили о тишине сердца, буддисты – о пустоте, наполненной осознанностью. Удивительно, но язык этих традиций сходится в одном. Чем ближе человек к истине, тем меньше слов ему нужно. Почему? Потому что слова разделяют, а тишина соединяет. Когда мы называем что-то, мы отделяем это от всего остального. Мы создаем границы. Но Бог в любом символическом понимании – это целостность. А целостность не может быть разделена на слова без потери сути. Поэтому тишина становится единственным адекватным языком для встречи с целым. С точки зрения Юнга, встреча с самостью часто происходит в кризисе. Это может быть депрессия, экзистенциальная пустота, внезапное ощущение бессмысленности прежней жизни. Человек ищет ответы, читает книги, слушает лекции, задает вопросы и не получает ничего, кроме усталости. И вот тогда наступает момент, который в мифах описывается как нисхождение в подземный мир. В этом пространстве больше нет слов, есть только тишина и страх. Но именно здесь происходит главное. Тишина начинает говорить через символы. Сны, синхроничности, внезапные инсайты. Юнг называл это нуминозным опытом, переживанием, обладающим мощной эмоциональной и трансформирующей силой. Нуминозное не убеждает логикой, оно поражает, оно захватывает, и оно всегда приходит из тишины. Важно понять, тишина – это не то же самое, что одиночество. Одиночество – это отсутствие другого. Тишина – это отсутствие шума эго. В тишине мы не одни. Напротив, мы впервые оказываемся в присутствии чего-то большего, чем мы сами. Современный человек боится тишины.
Он включает музыку, подкасты, сериалы, лишь бы не остаться наедине с собой. Почему? Потому что тишина разрушает иллюзию контроля. В ней нельзя спрятаться за словами, ролями, объяснениями. В тишине мы вынуждены встретиться с тем, что Юнг называл тенью, с вытесненными страхами, желаниями, истинами. И все же именно через эту встречу начинается путь к целостности. В философском смысле тишина – это граница между известным и неизвестным, в психологическом – между сознательным и бессознательным, в духовном – между человеком и Богом. И эта граница не преодолевается речью. Она пересекается молча. Когда встреча происходит без слов, она не нуждается в доказательствах. Она оставляет след, меняет вектор жизни. Человек может не уметь объяснить, что произошло, но он знает, что-то внутри сдвинулось. Это и есть подлинное знание, гнозис, а не информация. В следующих частях мы углубимся в то, как тишина проявляется в любви, в смерти, в терапии и в мистическом опыте. Мы увидим, почему самые сильные связи между людьми возникают не в диалоге, а в молчаливом присутствии. И почему, возможно, Бог никогда не говорил словами, потому что мы бы их не услышали. Тишина не конец речи, тишина ее источник. Если в первой части мы приблизились к тишине как к пространству встречи с самостью, то теперь возникает следующий, более тревожный вопрос. Что происходит, когда тишина появляется между двумя людьми? Почему иногда именно молчание сближает сильнее, чем самые искренние разговоры? И почему в любви, терапии и даже вражде решающим моментом часто становится не сказанное слово, а пауза? Современная культура убеждает нас, что близость строится через коммуникацию. Говори о чувствах. Объясняй. Проговаривай. Но реальный человеческий опыт снова и снова опровергает эту формулу. Мы знаем, бывают разговоры, после которых становится только холоднее, и бывают моменты молчания, после которых между людьми возникает необратимая связь. Юнг рассматривал отношения не как диалог двух эго, а как взаимодействие двух бессознательных. И именно здесь тишина приобретает решающее значение, потому что бессознательное не говорит словами. Оно резонирует. Оно вступает в контакт через взгляды, паузы, телесные реакции, сны, атмосферу. Когда два человека молчат вместе, и это молчание не неловкое, а наполненное, происходит нечто редкое. Эго временно теряет власть. Слова больше не служат защитой. Нельзя спрятаться за интеллектом, иронией или социальными ролями. В тишине остается только подлинное присутствие. Именно поэтому тишина так пугает в отношениях. Пауза в разговоре воспринимается как угроза. Мы спешим ее заполнить шуткой, вопросом, объяснением. Потому что пауза может раскрыть правду, к которой мы не готовы. В ней может проявиться отсутствие любви. Или наоборот, ее глубина, к которой мы не готовы взять ответственность. С точки зрения аналитической психологии, момент подлинной встречи – это момент, когда проекции начинают рушиться. Мы больше не видим в другом только архетип – спасителя, матери, анимуса. Мы вдруг ощущаем живого, неизвестного человека. Это переживание почти всегда сопровождается тишиной, потому что язык проекций – слова, а язык реальности – молчание. Особенно ярко это проявляется в любви. Влюбленность говорит много. Она объясняет, обещает, клянется. Любовь молчит. Она присутствует. Она выдерживает паузы. Она не боится пустоты, потому что знает, пустота между двумя – это не отсутствие, а пространство. Юнг писал, что зрелые отношения возможны только тогда, когда оба партнера прошли путь индивидуации, хотя бы частично. И этот путь всегда связан с одиночеством и тишиной. Человек, не встретившийся с собой в молчании, неизбежно будет использовать другого как шум, как способ заглушить внутреннюю пустоту.
И тогда отношения превращаются в бесконечный диалог, за которым скрывается страх. Страх остаться наедине с тишиной. Страх услышать то, что не хочется слышать. Но если оба способны выдержать молчание, происходит нечто редкое. Между ними возникает поле. Не диалог, а общее пространство бытия. Философ Мартин Бубер называл это отношением «яты», в котором другой перестает быть объектом и становится тайной. А тайна, по определению, не проговаривается до конца. Тишина играет ключевую роль и в психотерапии. Опытные аналитики знают, самые важные моменты сеанса часто происходят не во время интерпретации, а в паузах между ними, когда пациент замолкает и аналитик не спешит спасать его словами, бессознательное получает шанс проявиться. В эти секунды может возникнуть тревога, слезы, телесное напряжение, внезапный образ или воспоминание. Это и есть речь психики. И если аналитик нарушит ее словами слишком рано, момент будет потерян. Юнг подчеркивал, аналитик должен уметь выдерживать тишину. Это показатель зрелости, потому что тишина лишает власти. В ней нельзя доминировать, в ней нельзя быть «будь умнее». В ней можно только быть. Но тишина бывает и разрушительной, когда она используется как оружие. Когда молчание – это отказ от контакта, манипуляция, наказание. Такая тишина не соединяет, а отсекает. Она наполнена вытесненной агрессией. И именно поэтому так важно различать, где тишина, как язык глубины, а где, как форма насилия. Ключевое различие в присутствии. Подлинная тишина всегда живая, в ней чувствуется другой, даже если он молчит. Разрушительная тишина холодна. В ней другой исчезает. И здесь мы снова возвращаемся к идее Бога как символа целостности. Если Бог – это то, что соединяет, то его язык не может быть языком разрыва. Тишина Бога – это тишина присутствия, а не игнорирование. Это молчание, в котором «я с тобой», даже если не произнесено ни слова. И, возможно, именно этому нам труднее всего научиться – быть с другим, не заполняя пространство собой. В следующей части мы подойдем к самой предельной форме тишины – тишине смерти, утраты и экзистенциального ужаса. Мы увидим, почему именно там, где слова окончательно теряют смысл, человек чаще всего сталкивается с опытом Бога. И почему эта встреча почти всегда пугает, но никогда не бывает напрасной. Потому что тишина бессмысленна – это не отсутствие ответа. Это форма, в которой ответ невозможно исказить. Есть тишина, которая приходит мягко, как пауза между двумя любящими. И есть тишина, которая обрушивается внезапно, как удар. Это тишина смерти, утраты, предельного страха. И именно здесь большинство людей впервые сталкиваются с тем, что слова окончательно теряют власть. Когда умирает близкий человек, первое, что поражает – это не боль, а тишина. Телефон замолкает, голос исчезает, мир продолжает говорить, но уже не с тобой. И в этой трещине реальности возникает ощущение, которое невозможно описать, будто что-то фундаментальное выпало из структуры бытия. Философы называли это экзистенциальным разломом. Юнг называл это столкновением с архетипом смерти. Религиозный человек назвал бы это прикосновением к тайне Бога, но все сходится в одном. В этот момент слова бессильны. Мы пытаемся говорить, утешать, объяснять, рационализировать. Такова жизнь. Он в лучшем мире. Время лечит. Но все эти фразы звучат фальшиво, почти жестоко, потому что они принадлежат миру, который больше не работает. Смерть разрушает язык повседневности. Она требует другого способа быть. И этим способом снова оказывается тишина. Юнг писал, что архетип смерти не связан только с физическим умиранием. Он активируется всякий раз, когда умирает прежняя идентичность, роль, смысл, вера в будущее. Развод, тяжелая болезнь, крушение призвания.
Все это формы малой смерти, и каждая из них сопровождается одним и тем же ощущением внутренней пустоты и молчания. Это состояние часто путают с депрессией, но в аналитической перспективе оно гораздо глубже. Это лиминальное пространство, промежуточное состояние между тем, кем ты был, и тем, кем ты еще не стал. В мифах герой в этот момент спускается в подземный мир. В реальности человек просто сидит в комнате и смотрит в стену. И не может говорить. Современная культура патологизирует это состояние. Нам предлагают выйти из него, отвлечься, не зацикливаться. Но Юнг предупреждал, если человек не проживает тишину утраты, она превращается в симптом. В тревогу, зависимость, хроническую пустоту. Тишину нельзя обойти, ее можно только пройти. Почему именно здесь возникает религиозный опыт? Потому что смерть – это предел. А предел – это то место, где эго капитулирует. Все стратегии контроля рушатся, интеллект бессилен, социальные роли бесполезны. Остается только голое существование. И именно в этой оголенности многие впервые ощущают нечто, что Юнг называл нуминозным. Нуминозное – это переживание, которое одновременно пугает и притягивает. Оно вызывает трепет. Оно не обязательно светлое, чаще наоборот, темное, подавляющее, огромное. Встреча с Богом в Библии почти всегда сопровождается страхом. «Не бойся» – самая частая фраза, которую Бог говорит человеку. Потому что первая реакция на подлинное – ужас. И здесь снова важна тишина. Нуминозное не говорит предложениями. Оно присутствует. Оно может ощущаться как давление в груди, как слезы без причины, как ощущение, что ты увидел слишком много. Любая попытка немедленно назвать это разрушает опыт, потому что слово – это защита. А нуминозная защиты не допускает. В терапии люди часто рассказывают. После смерти стало тихо. Не пусто, а именно тихо. Это важное различие. Пустота – это отсутствие смысла. Тишина – это приостановка смысла, как будто жизнь задержала дыхание. В религиозной символике это соответствует субботе, дню, когда Бог ничего не делает, дню между смертью и воскресением, дню, о котором почти не говорят. Но именно он ключевой, потому что в нем ничего не происходит внешне, и все происходит внутри. Юнг считал, что современный человек особенно плохо переносит этот седьмой день. Мы хотим либо вернуться к прошлому, либо немедленно родиться заново. Но трансформация требует паузы, требует тишины, требует согласия не понимать. И здесь возникает самый трудный вопрос. А что, если Бог не отвечает? Что, если после молитв, криков, вопросов только молчание? Многие теряют веру именно здесь. Но мистическая традиция говорит обратное. Молчание Бога – это высшая форма близости. Потому что любой ответ снова поставил бы Бога в рамки человеческого языка, а молчание оставляет его бесконечным. С психологической точки зрения, это момент, когда самость не дает указаний, а формирует пространство. Она не говорит «делай так». Она создает условия, в которых новое «я» может родиться. Это мучительно, это долго, это невыносимо для эго. Но именно так происходит индивидуация. В следующей части мы обратимся к другой форме предельной тишины – тишине молитвы, медитации и созерцания. Мы увидим, почему добровольное молчание так пугает современного человека, и почему те, кто осмеливается войти в него осознанно, часто выходят уже другими. Потому что тишина смерти и тишина молитвы – это не разные языки. Это разные диалекты одного и того же абсолюта. После тишины утраты возникает парадоксальный поворот. Некоторые люди, пережив боль, больше никогда не хотят возвращаться в молчание, а другие, наоборот, начинают искать его сознательно. Так появляется молитва без слов, медитация, созерцание, уединение,
Не как бегство от мира, а как возвращение к источнику. Почему человек, однажды столкнувшийся с разрушительной тишиной смерти, добровольно входит в тишину молитвы? Потому что он уже знает. Тишина – это не враг. Это пространство правды. В религиозных традициях существует странное, почти пугающее сходство. Чем глубже духовный путь, тем меньше слов в нем остается. В христианской мистике апофатическое богословие утверждает: о Боге невозможно говорить утвердительно. Можно лишь говорить, чем Он не является. В буддизме высшая реальность описывается как пустота. В суфизме истина открывается в фана, в исчезновении эго. Все эти пути сходятся в одной точке – в молчании. Юнг видел в этом не бегство от разума, а его завершение. Он считал, что религиозный символ – это мост между сознанием и бессознательным. Но любой символ со временем истощается. Его начинают повторять механически. И тогда путь продолжается уже без символов, в непосредственном переживании. Молитва без слов – это именно такой переход. На психологическом уровне это означает отказ от контроля. Человек больше не формулирует запрос. Он не просит, не требует, не объясняет, он просто присутствует и этим самым делает то, что для эго почти невыносимо, позволяет чему-то большему действовать без его участия. Почему современному человеку это так трудно? Потому что молчаливая молитва разрушает иллюзию автономности. Она ставит под вопрос главный миф современности, что человек – хозяин своей жизни. В тишине становится очевидно, что многое происходит без нашего согласия. Мы дышим, сердце бьется, мы засыпаем, мы умираем. И если быть честными, мы не управляем ничем из этого. Юнг называл это столкновением с самостью, как с автономным центром психики. Самость не подчиняется эго. Она может направлять, но не объясняет себя. И в этом смысле самость удивительно похожа на бога мистиков, присутствующую, но молчащую. Медитация, если рассматривать ее вне эзотического романтизма, это тренировка способности выдерживать отсутствие ответа. Мы садимся и сталкиваемся с хаосом мыслей, образов, страхов. Обычно человек думает, что цель – очистить ум. Но это иллюзия. Настоящая цель – перестать отождествляться с шумом. И вот здесь снова возникает тишина. Не как пустота, а как фон. Как глубина, на которой мысли появляются и исчезают, не задевая ядра. Многие описывают это состояние как присутствие без содержания. Пугающее и одновременно освобождающее. Юнг предупреждал: духовные практики опасны для тех, кто использует их как защиту от психики. Если человек не встретился с тенью, тишина может усилить вытесненное. Тогда вместо Бога человек встречает тревогу, паранойю, грандиозные фантазии. Именно поэтому Юнг настаивал: путь внутрь требует зрелости. Но если путь пройден честно, тишина перестает быть хаотичной. Она становится структурированной, в ней появляются символы, но уже не навязчивые, а направляющие. Сны меняются. Реакции замедляются, человек меньше говорит и точнее живет. В религиозном языке это называют страхом Божьим. Не как ужасом наказания, а как благоговением перед чем-то несоизмеримо большим. В психологическом «десью» это переживание границы эго. В философском – встреча с бытием как таковым. И здесь важно подчеркнуть: тишина молитвы не отменяет страдания. Она не дает гарантии счастья. Она не делает жизнь проще. Напротив, она делает ее реальнее, потому что исчезают иллюзии, за которыми мы прятались. Человек, прошедший через такую тишину, начинает иначе говорить. Его слова становятся экономными. Он меньше спорит, меньше доказывает, потому что знает, истина не нуждается в защите. Она либо пережита, либо нет. Юнг писал, что современному человеку не хватает не веры, а опыта Бога. И этот опыт почти никогда не начинается с откровений.
Он начинается с тишины, которая длится дольше, чем комфортно. В следующей части мы подойдем к самому болезненному аспекту темы – тишине Бога в мире насилия, несправедливости и абсурда. Почему Бог молчит, когда человек кричит? И возможно ли сохранить внутреннюю тишину, не предав человечность? Потому что молчание Бога – и это не всегда утешение. Иногда это вызов. Есть тишина, которую можно принять. И есть тишина, которая звучит как обвинение. Это тишина Бога перед лицом насилия, войны, страдания невинных. Тишина, которая разрушает веру сильнее любого аргумента. Потому что здесь молчание уже не похоже на тайну, а оно похоже на отказ. Почему Бог молчит, когда кричат дети? Почему нет знака, нет вмешательства, нет даже утешительного слова? Этот вопрос не религиозный, он человеческий. И каждый, кто по-настоящему смотрел на страдания, задавал его, даже если никогда не верил в Бога. Юнг не обходил этот вопрос стороной. В работе «Ответ Иову» он утверждает нечто радикальное. Образ Бога, представленный в религиозной традиции, сам нуждается в трансформации. Потому что человеческое сознание больше не может принять всемогущего, но безразличного абсолюта. Это звучит почти как богохульство. Но в юнгианской логике это шаг к зрелости. Юнг рассматривал библейскую историю Иова как переломный момент. Человек осмеливается задать Богу вопрос «почему?». И Бог не отвечает логикой. Он отвечает величием, он показывает масштаб. Но и это важно. Он не оправдывается, и снова тишина. Современный человек воспринимает эту тишину как моральный скандал, потому что мы живем в эпоху ответственности. Мы знаем, что молчание перед злом – это соучастие. И потому молчащий Бог кажется либо слабым, либо жестоким. Но Юнг делает опасный поворот. А что, если Бог молчит не потому, что безразличен, а потому что ответственность передана человеку? В психологическом смысле это означает следующее. Архетип Бога больше не функционирует как внешний спаситель. Он смещается внутрь, как этическая самость. Не голос, который приказывает, а присутствие, которое требует. Это меняет все. Если Бог больше не говорит, значит, говорить должен человек. Если Бог не вмешивается, значит, вмешиваться должен ты. Тишина перестает быть оправданием. Она становится пространством выбора. Но именно это и невыносимо. Гораздо легче верить в говорящего Бога, который объясняет страдания планом, чем принять молчащего Бога, который смотрит и ждет, что ты сделаешь. В этом смысле тишина Бога – это высшая форма уважения к человеческой свободе. И одновременно самое тяжелое бремя. Философы после Освенцима говорили, после этого невозможно верить по-прежнему, но возможно и невозможно жить по-прежнему. Потому что прежний Бог умер. Бог вмешательства, чудес, гарантированной справедливости. А новый Бог, если этот символ вообще допустим, рождается в тишине ответственности. Юнг писал, что индивидуация – это не уход от мира, а принятие своей доли в нем. Человек становится целостным не тогда, когда находит ответы, а когда берет на себя вопрос. И здесь тишина снова играет ключевую роль. Потому что в мире крика, пропаганды, идеологий, оправданий именно тишина позволяет услышать совесть. Совесть не кричит. Она не аргументирует. Она просто не дает покоя. И в этом смысле совесть – это, возможно, последний язык Бога в секулярном мире. Но можно ли выдержать это? Многие не выдерживают. Они либо возвращаются к простым ответам, либо впадают в цинизм. И то, и другое – способ заглушить тишину. Потому что тишина требует выбора без гарантии. Юнг предупреждал, когда Бог исчезает с неба, Он не исчезает вообще. Он возвращается в виде симптома, в виде фанатизма, идеологии, тоталитарного мифа. Потому что человек не может жить без абсолюта.
Если не Бог, то партия. Если не вера, то рынок. Если не смысл, то власть. И все они говорят громко. Очень громко, чтобы заглушить ту самую тишину, в которой человек мог бы услышать себя. В следующей, заключительной части мы подведем итог. Возможно ли жить в мире, где Бог говорит только тишиной? Как не спутать эту тишину с пустотой? И что значит быть человеком, который не боится молчания? Ни в себе, ни в другом. Потому что, возможно, последняя форма веры – это способность не убегать, когда ответ не приходит. Если Бог говорит только тишиной, то последний вопрос звучит так. Как в этой тишине жить и не сойти с ума? Потому что тишина – это не романтическое пространство покоя. Это отсутствие инструкций, отсутствие гарантий, отсутствие внешнего подтверждения, что ты идешь правильно. Человек, привыкший к голосам, религии, идеологии, авторитетам, алгоритмам, оказывается один на один с бытием, и именно здесь решается вопрос зрелости, не интеллектуальной, экзистенциальной. Юнг называл это переходом от коллективной психики к индивидуальной. Пока человек живет заимствованными смыслами, он не слышит тишину. Она заглушена готовыми ответами. Но когда эти ответы рушатся через кризис, утрату, разочарование, тишина становится неизбежной. И тогда есть два пути. Первый – убежать. Заполнить пустоту шумом, новыми убеждениями, радикальными позициями, бесконечным потреблением информации. Это путь регрессии. Он возвращает человека в утробу коллективного, где думать и чувствовать за тебя будут другие. Второй – остаться. Остаться в тишине, не зная, кто ты теперь. Не зная, во что верить. Не зная, есть ли вообще ответ. Юнг считал, что именно здесь начинается подлинная индивидуация. Не как поиск уникальности, а как принятие собственной судьбы. Судьбы не как сценария, а как диалога с неизвестным, в котором реплики не всегда звучат. Человек, выдержавший тишину, меняется незаметно. Он не становится просветленным в популярном смысле. Он становится проще, тише, точнее. Он меньше говорит о смысле жизни. И больше живет так, будто каждый поступок имеет вес. Такой человек иначе относится к другим. Он не навязывает ответы, потому что знает цену вопросам. Он может быть рядом с болью, не пытаясь ее немедленно исправить. Он умеет молчать так, что это не ранит. И, возможно, именно это и есть язык Бога в человеческих отношениях. Не проповедь, не истина, а присутствие. Юнг говорил, что самость – это не идеал, а целостность. В ней есть свет и тьма, вера и сомнения, надежда и отчаяние. Тишина удерживает все это вместе. Она не выбирает сторону. Она дает пространству быть. В этом смысле тишина – это этика. Она не кричит, но и не оправдывает зло. Она не дает готовых решений, но не позволяет спрятаться. Она делает человека ответственным. Не перед догмой, а перед собственной глубиной. Можно ли назвать это верой? Если вера – это уверенность, то нет. Если вера – это доверие к процессу, который невозможно контролировать, возможно, да. Тишина, как язык Бога, не обещает спасения. Она предлагает встречу. И встреча эта всегда происходит без слов. Когда человек впервые принимает это, он перестает требовать от жизни объяснений. Он начинает слушать, не в надежде услышать голос, а в готовности измениться, если он не прозвучит. И тогда тишина перестает быть пустотой. Она становится формой диалога, в котором вопрос и ответ совпадают. Бог не говорит, потому что говорить уже некому. Говорить значит разделять. А тишина соединяет. И, возможно, именно в этом и скрыта последняя тайна. Что встреча с Богом – это это не момент, когда ты что-то услышал, а момент, когда ты больше не нуждаешься в словах, чтобы быть живым, ответственным и целостным.